Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какие события произойдут в вашей жизни с минуты на минуту? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, что сейчас у вас происходит в жизни. Вот вы по жизни привыкли быть победителем. Вы хотите быть победителем. Но вот не всегда получается. У вас был период, когда вам было не до побед. Скорее победили вас, да, вот. Это была, скорее всего, женщина, которая вот сделала вам больно, вот она как бы, она победила вас, можно сказать, да. Она, ну, в том плане победила, что она сделала вот вам больно, она вас как бы нагнула, ну, грубо говоря, да, я никого не хочу обидеть. Вот она именно вышла из этой ситуации с гордо поднятой головой, а вы остались с болью, с утратой, вы остались с обманутыми надеждами, то есть ваша жизнь была полностью разрушена. Вот в этом плане, да, она как бы вышла победительницей, потому что и она, в принципе, себя считает такой, вот она на коне, вот она такая победительница. Она причинила вам боль, и она особо не заморачивается по этому поводу. Поэтому вот какой-то этап ваша жизнь была сломлена, да, вы перестали быть победителем, вы вот как бы повергнуты были какое-то время. Но перышки свои вы почистили, да, встрепенулись. И снова навстречу судьбе, снова становиться победителем. Правда ведь? Так, дальше. Вы очень ориентированы на семью. Вам не нужны девочки-однодневочки. Вы себя, знаете, вот этот вот период, когда вам было плохо, вы себя в некоторых вещах ограничивали. Может быть, никуда не хотелось ходить, не хотелось к себе особо никого приглашать, да, вот когда просто лежишь и тупо смотришь в телевизор, как-то так. Хотя, в общем-то, вы такой человек, вы умеете вот за собой вести толпу, да, вот, наверное, так бы я назвала. Вы хороший организатор, вы умеете общаться с людьми, вот, доносить до них свою идею какую-то, умеете что-то объяснить, да, чему-то научить, довольно такой вот вы развитый. Вы мастер своего дела, вы хорошо разбираетесь в той профессии, чем вы занимаетесь. У вас может быть даже дорога связана с вашей работой. Либо же это командировки, может быть, вы за рулем где-то ездите. Либо же это просто может быть машина у вас, да, что вы часто вот бываете просто в поездках. Это может быть просто еще машина проигрываться. Но периодически вы бываете довольно резкий, я бы сказала. Это может быть и характер жесткий, это может быть вспыльчивый характер. И плюс еще это может быть, что вот ваша жизнь, вот эта вот чернота, черный этап, который был, вас просто жизнь побила и закалила. Вот из победителя, да, пока вы были отвержены, вы довольно долго думали, да, вы вот делали какую-то работу над ошибками. Вы много чего поняли, и вот жизнь вас закалила. Вот эти вот все негативные ситуации вас закалили. И вы стали немножечко так пожестче. Уже не такой доверчивый, может быть, не такой мягкий, как раньше вы были. Ну, то есть, ну, все-таки какой-то вот урок вы вынесли, я бы сказала. Давайте-ка посмотрим, что же теперь ждет вас в скором времени. Как всегда, да, мальчишки, будем смотреть блоками. Сначала смотрим работу, финансы, потом коротко о здоровье и, конечно же, любимая личная жизнь. Потому что сейчас возле вас, женщин, я не вижу. Вот серьезных отношений я, ну, не вижу. Так, смотрим по работе. Работа, финансы. Что вас ожидает? Кардинальные перемены у вас идут. Я не вижу ничего плохого по финансам, в принципе.
Зарплаты выплачиваются, долги отдаются, задержки зарплаты я не вижу. Ну, в общем-то, должно быть все довольно неплохо. Я не вижу ничего плохого. Да, работать вам тяжело. Да, бывает и по здоровью бьет. Может ваша работа, кстати, бить по здоровью. Вот это может быть либо же переутомление, это может быть боли какие-то, да, в руках, в ногах, в спине, да, вот если вы тяжело физически работаете, деньги вам очень непросто даются. У кого-то еще, кстати, может проиграться переход на другую работу. Вот если кто из вас, ребятушки, если кто-то из вас планирует перейти на другую работу, это будет довольно успешная, хорошая, такая стабильная работа. Можете не бояться переходить. Ну и те, кто, в общем-то, и не собирается уходить, у вас будет довольно все неплохо. Единственное, что вот тяжело будет. Уставать будете, да, вот, может быть, болеть что-то будет от физических нагрузок. Это да. Теперь давайте-ка коротко посмотрим по здоровью, да, что может проиграться. Значит, смотрите, могут быть ожоги, будьте осторожны. Могут, вот это я не знаю, конечно, я не врач, диагнозы, типа артриты, артрозы, да, вот руки, ноги. Причем это может быть, знаете, вот как будто вот онемение какое-то легкое, руки, либо же ноги, вот онемение, да. Плюс ожоги, я еще раз говорила. Потом еще будьте осторожны, вот может проигрываться какое-то отравление, в том числе, если вот кто-то увлечется, может быть там на дне рождения или еще где-то, может быть алкогольное отравление, так что будьте осторожны. Во всем остальном, в принципе, я пока ничего плохого не вижу. Вот ожоги, отравление, да, вот и что-то вот руки-ноги, может быть какая-то боль, онемение, ну какие-то вот эти вот ортопедические, да, вот болячки. Так, ну и, конечно же, смотрим наш любимый блок. Что же будет в личной жизни? Так, в личной жизни все отлично, да, вот уже хочется стихами разговаривать. Новая женщина, новые отношения. У кого-то может проиграться, кстати, новый любовный роман просто. Это не одноразовый роман, а просто, ну, может быть, кто-то захочет небольшую интрижку себе закрутить, да, там кто-то на работе, может быть, или еще где-то там, да. То есть однозначно интимная жизнь у вас будет. У кого сейчас нет, допустим. Но и серьезная вот женщина в вашей жизни появится именно вот для серьезных стабильных отношений. Вот после вашего вот этого временного затишья, когда у вас никого и ничего не было, появляется новая женщина уже вот с чувствами, именно с любовью, с глубокими чувствами. Красивая женщина, уверенная, самодостаточная. Она хорошая хозяйка. Вот эта женщина как раз она нацелена на серьезные отношения. Ей абсолютно не нужны легкие какие-то интрижки, нет. Она очень ну, ценит свое время, она ценит ну, каждый, не знаю, каждый миг, мгновение, да, вот каждое. То есть она не будет распыляться лишь бы на кого, потому что она, в общем-то, она неплохо зарабатывает, а обеспеченные люди, они, как правило, ценят свое время, потому что это то, что самое дорогое. Наше время никто не купит его никогда, да, вот, ну нельзя себе время купить никак, оно ушло безвозвратно и все. Поэтому это такая довольно серьезная женщина. Так. У нее тоже было разрушение какое-то в жизни, развод, расставание, да. Она привыкла быть сильной по жизни. Вот она очень сильная, но в то же время, знаете, вот она в душе, она себя чувствует очень одиноко. Вот какой-то период она чувствовала себя настолько вот, ну, до глубины души просто одинокой.
Ей тоже делали больно. Она сама отстаивала свои интересы, она боролась за то, что ей принадлежит. Она выбарывала, выгрызала это все. Она очень страстная натура, она очень любит интим. Вот она хорошая как любовница. Это такой классный тандем, когда женщина и красивая, и умная, и плюс хорошая любовница, и хорошая хозяйка, да, это пусть редкость, но все-таки бывают такие женщины. Поэтому довольно неплохая у вас личная жизнь должна начаться в скором времени. Да, посмотрите, туз кубков, да, вот у нас и королева жезлов у нас. Поэтому, дорогие мужчины, даже не переживайте, даже не вздумайте переживать. У вас все будет хорошо. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!